Так, прямой эфир начинается. Вы в прямом эфире. Добрый день, дорогие друзья. У нас сегодня в гостях уникальный гость для нашей республики Ричард Фольц. Он ученый, который приехал к нам из Канады, путешествует по нашей республике. В государстве Алания вот был на Кавказе. Ирановед, религиовед. В общем, все как мы любим. Вот сегодня будет у всех возможность задать ему какие-то вопросы. Очень много вопросов уже пришло ко мне, которые вы просили задать Ричарду. Ну вот и сейчас вы будете иметь уникальную возможность тоже это сделать. А, и сразу говорю заранее, делаю небольшой анонс. В пятницу в научной библиотеке в 17:30 будет встреча с Ричардом Фольцем. Все желающие тоже могут лично поприсутствовать на ней. Вот так вот. А сейчас бы я попросил бы Ричарда, ну, в двух словах как-то представиться, да, более широко, потому что знают просто ученый, ироновед, там, да, где учился, как, почему, и еще спросить, знаешь, что интересно, почему ты именно этой темой занялся, это же такая своеобразная тема, почему человека в Канаде вдруг заинтересовал Иран, там, религия в Иране, это же, ну, First of all, tell about yourself, and then why did you start searching or studying this particular topic, I mean, Iranian studies? Well, I began Iranian studies as an undergraduate 30 years ago, studying Persian literature and eventually history of Iranian civilization. And when I was a PhD student at Harvard, I was very much influenced by Professor Richard Fry, who was probably the most famous American Iranologist of the 20th century. And he had a vision of what he called Greater Iran, that is to say that for him Iranian civilization was not just the Islamic Republic of Iran, but it was a very, very great and broad civilization that stretched all the way from Europe to China and India. So I was very much under the influence of this idea. So from the very beginning of my studies, when I think of Iranian civilization, I think of this very broad culture, which you could say is analogous to Western culture. That is to say that Western culture is built upon a foundation of Greece and Rome, and also Judeo-Christianity. And yet we don't call it Greek culture or Roman culture, we call it Western culture, because it has influenced so many countries and so many regions. And I think exactly the same can be said about Iranian civilization. First of all, there are many, many Iranian peoples besides Persians, as we know, Ossetians being one of them. But we also know that Iranian culture was the major culture throughout most of Eurasia for several thousand years, and therefore influenced many, many other peoples and cultures who were not Iranian, but became somehow Iranicized. So for us, the challenge in our teaching and in our research and in our public outreach has been to try to educate, especially Westerners, who don't have a lot of information about this, because the media tends to just be very limited in how it just talks about the Islamic Republic and just from a political point of view, nothing about the culture and nothing about the history. So we're trying to somehow counteract that by educating people about the deeper meanings of what it means to be Iranian, what Iranian civilization consists of, and how much influence it's had on the world. Тимур, переведи, пожалуйста, нам. В общем, когда он еще был студентом, он решил изучать иронистику. На него повлиял один его профессор. What was the name of him? Richard Fry. Richard Fry, профессор Гарвардского университета, который рассказывал и делился с ним идеями по великому такому Ирану. Да? Он имел в виду не конкретно Республику Иран, а более такое широкое объединение, в куда входят различные народы. Это в том числе и осетины и так далее. Далее профессор Ричард Фольц говорит об оппозиции. Существует
ну, на английском он это называет, например, Western cultures, куда в первую очередь входит Греция, Древний Рим, и существует также и иранская цивилизация, куда входят также, ну, не только Республика Иран, не только другие иранские народы, но в том числе и осетины, и осетинская культура, которая распространена на вот такой, на евразийском пространстве. И, как отмечает профессор Ричард Фольц, иранская цивилизация повлияла также на другие неиранские культуры. И одна из его задач – это обучать западных студентов давать вот такие знания по иранистике как таковой. А вот тогда вопрос, да, сразу как бы по теме ответа. А пусть скажет, пожалуйста, вот главные отличительные черты вот этой иранской цивилизации, как вот он называет, да, вот это европейская, да, греческая, римская, вот этой западная, да, я так понимаю, такое же разделение он вел. Вот хотя бы три признака, да, что отличает принципиально, фундаментально вот эти вот цивилизации. Give three points of what is different, for example, in Western cultures, you named such cultures as ancient Greece and Rome, and the Iranian civilization. Just three. Points, three main points. Well, the Greeks and the Romans and the Germans and the Slavs and the Celts and the Iranians all came from the same common ancestor. They're all Indo-European peoples. Maybe I translate. Греки, римляне, кельты, славяне и все другие, они восходят от одного общего предка. So, in fact, I would say that what's more interesting for us historically is the similarities between Iranian cultures and other Indo-European cultures. I'm less interested in the differences. Для нас очень важно и очень интересно вот искать вот эти различия, да, и сходства, similarities, сходства между вот этими культурами, между иранскими какими-то культурами и индоевропейскими. It's very common to discuss East and West as in it being in opposition, but when we look at the origins of these civilizations, we see that they actually have much in common. Распространенное мнение то, что западные и восточные культуры считают как оппозиции, но если мы взглянем более пристально, мы можем обнаружить какие-то схожие черты. А вот какие народы вот в Европе считаются вот индоевропейскими, да, нашими родственниками? То есть у нас считаются там ирландцы, да, там Исландия, саксы в Германии, там. Какие народы? В Европе это югославяне, там, да, греки, считают, римляне, это одна цивилизация. А вот what peoples in Europe потомки иранцев as Europeans? В Европе. It's easier to say who's not Indo-European. Легче сказать, кто не является индоевропейцем. Yeah, the Hungarians are not Indo-European. Например, венгры не индоевропейцы. The Finns and Estonians are not Indo-European. Эстонцы тоже не индоевропейцы. Нет, я почему этот вопрос задаю, ты скажи, что у нас же много дискуссий идет в научной среде, там, кто у нас является прямыми родственниками, там, в Ирландии, в Исландии, в Великобритании. There is a lot of discussion. Пусть он скажет свое мнение по этому поводу для нашей общественности. In a certain media that people discuss who is what people can be called as Indo-European and what people is not. Indo-European is a term from linguistics. Индоевропейский это термин лингвистики. So we should be careful not to use it too broadly. Нам надо быть осторожнее, чтобы не использовать его в таком широком смысле. So when we talk about the common proto-Indo-European ancestors, и когда мы говорим об общем протоевропейском предке, we are talking about a hypothetical society that existed around 6,000 years ago. Мы говорим о гипотетическом обществе, которое существовало 6,000 years ago. 6,000 лет назад. Probably in the region of modern-day Ukraine.
возможно, в регионе современной Украины. These were peoples who domesticated the horse and therefore were very mobile. Это были теми людьми, которые одомашнили лошадь и были очень, скажем так, мобильны. Кочевой народ. They were nomads. Yes. Mainly nomads. They did a bit of agriculture, but they were mainly dependent on livestock. В основном это были все-таки кочевые народы, которые, скажем так, зарабатывали себе на жизнь то, что, ну, скотоводством. Но также были и люди, которые занимались сельским хозяйством. So one feature of their society and their economy in particular was that their economy depended very heavily on raiding, that is, stealing livestock from other tribes. В общем, их культура, она в основном, основная черта их культуры зависела от того, что они stealing. Yeah. То, что We они... call it stealing, they would call it liberating. Ну, в общем, то, что отбирали у кого-то скот. Yes. So, for example, because this was a feature of their society, we see that the heroes are celebrated by poets for their heroic exploits, which consist mainly in fighting enemies and taking their livestock and bringing them back for the home group. Okay. Так, и в эпосах этих народов мы можем встречать, как герои тоже храбро сражаются и забирают тоже, например, скот и так далее. У других... То есть общей сюжетной линии получается в эпосах? There is a common plot in epic. Exactly, and it is exactly for this reason, because these epics... Именно поэтому, да, это является причиной. These epics all... go back to a common ancestral culture in which raiding was very vital to the survival of the society. Therefore, those who conducted the raids were the ones that enabled the community to survive. Therefore, they were the heroes. Это было очень важно в те времена, и благодаря этому они смогли выжить. Благодаря тому, что они, ну, скажем так, отбирали друг у друга скот, они, это было очень важно. So, for this reason, a very central part of the cultural tradition was for poets to celebrate the brave exploits of these raiders as heroes who are enabling the society to survive, and these stories would be passed down to inspire the future generations of young men so that they would be brave and be ready to live the same kind of life. В общем, вот эти, все эти подвиги были, воспевались поэтами, и это было их основной функцией рассказывать людям о вот их подвигах. И потом это все шло, скажем так, на воспитание подрастающего поколения. And in this way, it's very easy to see the commonalities, the common worldview and moral and ethical values that are being promoted in the epic traditions of all the descendant Indo-European peoples. Да, и важным является то, что вот в этих в этом эпосе мы можем видеть какое-то общее мировоззрение, общие ценности и так далее. If you look at the Icelandic sagas, at the German Nibelungenlied, at the mythologies of, you know, Ovid in Latin, or Homer in Greek, or the Narts, or the Shahnameh of Ferdowsi, or the Mahabharata and Ramayana from India in Sanskrit, all of these epics are not only showing the same values, the same worldview, and portraying the same kind of heroic characters. In fact, when you analyze them, you can find that many stories are common to all of them, which tells us that these stories go back to 6,000 years ago, to the common ancestral society. В общем, вот все эти перечисленные профессором эпосы, то есть это исландский эпос, Нибелунги в Германии,
греческий, римский эпос, нарты, шахнаме и так далее, все они показывают одни и те же ценности, мировоззрения, и все это указывает на то, что при исследовании, при изучении мы отходим назад в прошлое. А тогда вот такой вопрос, а чем ему как ученому, да, и вообще иронистам интересен наш народ, да, Остины, почему вот такое внимание, почему он сюда приехал? Why do you interested so какое much место мы занимаем? In Ossetians? Why is that? As I already said, I'm interested in Iranian civilization as a whole, and in Western scholarship, Ossetian studies have been almost entirely missing. And I think the reason for this is that during the 20th century, because of political reasons, scholarship that was done on Ossetian culture was done mainly in the Soviet Union, and there was not enough communication between the Soviet scholars and the Western scholars. Moreover, Western scholars don't tend to read Russian, and since this material was usually not translated, it was unknown. Mm-hmm. Western scholars at the same time didn't have the freedom to come to the Caucasus and to study firsthand this society. So I think this is why that we don't have a tradition of Ossetian studies. Unfortunately, for Iranian studies, in our view, it's not possible to have a complete picture of Iranian civilization without including Ossetian studies. В общем, иранская цивилизация, да, которая это является предметом его исследований, да, то есть предметом исследования Ричарда Фольца. И в этом исследовании осетиноведение считается как бы пропущенным, да, есть пробелы, особенно что касается западной науки. По нескольким причинам. Ну, во-первых, потому что западные ученые, так уж сложилось, что они не очень хорошо знают русский, не очень часто им пользуются, а многие работы по осетиноведению, они написаны именно на русском. И, скажем так, у западных ученых нет такого широкого доступа к такого рода литературе, это раз. Во-вторых, в советский период тоже не было особо таких сильных контактов западных ученых, чтобы они посещали Кавказ. Такого не было ввиду понятных причин. И вот в этом плане, конечно, ирановедение и иронистика из-за того, что осетинская культура не изучалась на Западе так хорошо и так обстоятельно, она продолжает, скажем так, быть интересной, с одной стороны, но все-таки это продолжает оставаться пока. Мало информации. Да, мало информации. А пусть да, вот такой вопрос да, сразу у меня возникает. Вот он же как бы изучает иранскую культуру давно уже, да? Вот и не первый раз уже в Осетии. Вот он на сегодняшний день видит что-то общее между нами и вот иранцами, существующими на сегодняшний день? Или это просто как у нас какие-то общие предки, корни, на сегодняшний день ничего общего у нас нет? Okay. Может, что-то есть похожее или наоборот ничего нет? What do you think? You have been studied, for example. И опять, о каком Иране идет речь? То есть Иране исламском, Иране зороастрийском или Иране вообще доисламском и дозороастрийском? О каком Иране вот идет речь? Когда говорят, что Остины являются одним из иранских народов, то есть о чем там идет речь? You have been studying the Iranian cultures and Iranian languages for quite a long time, right? And maybe you can find some similarities or maybe differences between the Iranian culture and the Ossetic culture. Again, for me, Ossetian culture is Iranian culture. Для него иранская культура и осетинская культура тождественны. А в чем конкретно? Можно какие-то? And what is the similarity? Ну, не знаю, застолья одинаковые, там, орнаменты, что? Чем? Ossetian society has had a different history, for example, than Persian society, but they have the same origin. У осетинской культуры была совсем другая история, чем у персидской, но все-таки истоки происхождения одно. Yeah.
Persian culture was subjected to two big historical disturbances, Zoroastrianism and Islam, that Ossetian culture was not subjected to. Therefore, yeah. На персидскую культуру повлияли, во-первых, ислам, а во-вторых, зороастризм, что не нашло отражения в ассирийской культуре. So therefore, if we want to understand the origins of Iranian civilization, in some ways, Ossetian culture offers us a more direct window to the past than Persian culture. Если мы хотим изучить все-таки вот это иранскую культуру, Осетия, как говорит профессор Ричард Фольс, дает нам такое окно, через которое мы можем взглянуть и увидеть. Но взглянуть через что? Смотри, через язык, через эпос, через обряды, через что взглянуть? Что вообще? Is it a language that gives you the idea that these two cultures are Через обряды оставшись, через что? Of course, once you begin to study Ossetian in comparison with Persian, it's very easy to see that they are related languages and that they come from a common ancestor. But what's even more interesting is to compare the heroic epic traditions. Ну, в общем, конечно же, остинский и персидский языки, их материал дает нам возможность предполагать, что это родственные языки, потому что очень большой материал, который на это указывает, это раз. Но еще немаловажным являются эпосы, Шахнаме и нартовские сказания, которые также дают нам определенный материал и которые также указывают, что эти две культуры произошли от одного предка. In fact, although the Shahnameh has come to us in Persian, the stories in the Shahnameh are representing to us Scythian culture, Saka culture. В общем, истории в Шахнаме представляют скифскую и сакскую культуру. Not Persian culture. Не персидскую культуру. Yeah. And in this sense, the Shahnameh is actually very close to the Narts. И в этом смысле Шахнаме очень близко стоят к нартовскому эпосу. If you compare the world that is portrayed in the Shahnameh with the world that is portrayed in the Narts, the society, the way of life. Если вы сравните тот мир, который описывается в Шахнаме, и тот мир и общество, которое описывается в нартовских сказаниях, их образ жизни, система ценностей. Mm-hmm. In fact, they are very much portraying the same society, the society of the Scythians. На самом деле мы можем предположить, что они как бы описывают одно и то же общество. Mm-hmm. А вот еще тогда следующий вопрос, да, получается про нартский эпос. Нартский эпос, он свойственен всем народам Кавказа, не только остинам, он есть у адыгских народов, у тюркских народов, там, но остин, там, большая часть этого нартского эпоса. Вот на его, ну, на взгляд Ричарда, нартский эпос, он вообще чей, как, кому он принадлежит, какой из культур? На Кавказе много народов живет. И сейчас же большая борьба идет, ты же знаешь, за это наследие все. Nowadays, the Nart sagas, maybe quite a large number of Caucasian peoples think that Nart sagas is his own epic. So what do you think about the origin of this epic? The Ossetians and their ancestors, the Alans and the Sarmatians before them, have been living in the Caucasus as neighbors to the other Caucasian peoples for nearly 2,000 years. Осетины и их предки Аланы жили на Кавказе и, соответственно, контактировали с другими народами, которые также жили на Кавказе около 2000 лет. And it is completely natural that different societies who live as neighbors over time influence each other. И это вполне естественно, что различные общества, различные культуры, которые жили в одном регионе, так или иначе влияли друг на друга, перенимали что-то. The Narts, like any heroic epic, were originally oral literature. They weren't written down until the 19th century.
Нартовские сказания, первоначально это все-таки устное народное творчество, были записаны гораздо позже. Да, 19 веке. And it is one of the features of oral traditions that they are constantly changing, they are constantly evolving. Существуют определенные какие-то характеристики вот этой этого устного народного творчества, которое постоянно изменяется. These changes usually come about because of different kinds of influences and interactions between different cultures. Эти изменения в первую очередь связаны с тем, что происходит влияние разных культур. Ну да, взаимопроникновение культур. Да. But if we analyze the Narts from a literary critical perspective, in many cases we can see certain elements have been introduced from outside the tradition at a certain point in time. So we can say, for example, there is some Turkish element that we find in the Narts, and we can say probably this was introduced in the 12th or 13th centuries because of contacts between the Alans and the Turks. И мы также можем обнаружить какие-то, может быть, инородные элементы, которые появляются в нартовских сказаниях, ну, например, какие-то тюркские элементы, которые можно отнести к 12-13 веках, если мы будем анализировать вот эти тексты нартовских сказаний. However, it is very clear that the essential core of the Nart tradition comes from the Alans. It is an Iranian Scythian tradition that has added elements from other cultures through time, and it has spread to other non-Iranian neighbor cultures. Но мы с большой долей вероятности и можем даже утверждаем то, что ядро вот этого нартовского эпоса, она принадлежит все-таки к иранской, к скифской культурам, и впоследствии распространилась уже на, скажем так, другие культуры. А можно сразу вопрос задать? Он сейчас знает, что на Кавказе идет большая дискуссия по поводу того, кто является здесь потомками Алан. То есть сейчас проводятся научные конференции, да, ты же знаешь, карачаевцы, там, ингуши проводят конференции, на которых они, как сказать, продавливают идею, что Алан это было тюркоязычное племя, не ираноязычное, а тюркоязычное, Аланы были, да, и то есть это большая же работа ведет, ты как бы, да, в курсе тоже, Тимур. Вот поясни его, что мировая наука думает по этому поводу, и кого, как бы, мировая наука считает правопреемником вот этой вот аланской и, соответственно, скифской культуры на Кавказе. Потому что ты объяснишь, что тут чуть до войны уже скоро дойдет. Об Аланах идет речь, да? Да, да. Но Алан это же иранское. Просто Алан, пусть он скажет, какое племя было, Аран, иранское, тюркское, это дискуссия-то идет. First of all, Alan wants to find the following the following information. Do you know that here in the Caucasus there is a huge discussion about the origin of Alan? So who they were? Iranian tribes, or for example, in the Caucasus, some peoples, for example, Turkic people, claim that Alans were Turkic tribes. Mm-hmm. So, what is your point about this issue? Mm-hmm. This is a question that arises from the modern worldview, these questions of nationality. Этот вопрос, он возникает из вследствие современного мировоззрения. Prior to the 18th century and the political writings of French theorists such as Jean-Jacques Rousseau, они, скажем так, идут от Жан-Жака Руссо в 19 веке. People did not think in these terms. Люди не думали, не мыслили такими категориями. Societies were typically multi-ethnic and multilingual, and this is especially true of nomadic societies. Общества и культуры были, скажем так, многонациональными, многокультурными, и это the last part I just missed. They were multicultural and multilingual. Они были, в общем, знали много языков, да, говорили на нескольких языках. And this is especially true of nomadic societies. И вот это касается как раз-таки кочевых племен. Because nomadic societies did not tend to have a central government.
потому что кочевые племена, кочевые народы не имели какого-то централизованного государства. The political organization was usually because of alliances negotiated between different tribes. В общем, политические переговоры велись между какими-то сторонниками, которые имели место из разных племен. These alliances were always shifting. They never stayed the same. И эти союзы, они всегда менялись. Они менялись и никогда не оставались такими. It depended on the situation. You need to go into war against some enemies. You get some other tribes to join you for that war. When it's over, you go home and the alliance could be over. Это зависело от ситуации. Вам нужно было идти на войну с какими-то определенными племенами, и вы звали с собой себе в помощь другие племена. А потом, когда война закончилась, вы все уже распекались. When you are looking for alliances, you're not going to ask, do you speak the correct language? Do you have the correct ethnicity? You just want allies. Когда вы ищете союзников, вы не спрашиваете у них, вы говорите на правильном языке, или вы у вас верная принадлежность к тому или иному этносу, и так далее. Since the Alans were the most successful nomadic group. Так как Аланы были наиболее успешными кочевыми народами. Across a very wide area. На протяжении достаточно такой широкой территории. For more than 1,000 years. В течение более чем тысячи лет. We can assume that their success was due to their ability to persuade many, many tribes to join their alliances. Мы можем предположить, что их успех был связан с тем, что они могли убедить другие народы встать на их сторону и быть их союзниками. And the same was true of the Scythians in the 1,000 years before that. И то же самое касается и скифов, которые имели место до этого. Нет, ну а ладно, они были тюрки или они были иранцы? Hey, wait, so let me finish. So what I assume is that for all this period of 2,000 years, beginning from 1,000 years BCE up until the Mongol period, the 12th, 13th centuries, I assume that these tribal confederations included peoples of many different ethnicities and languages. But throughout these 2,000 years, Iranians were the dominant elements in this society, and Iranian language was the language that unified all of them. So I assume there could have been Chechens, there could have been Turks, there could have been Cherkess that were joining this alliance for some time here or there. Maybe for a short time, maybe for a long time, but they would have had to adapt to the upper layer of society, which was Alan, and therefore Iranian. В общем, он говорит, что за такой период истории, да, начиная, скажем так, тысячный год до нашей эры и до 13 века нашей эры, в государстве Алания, да, о котором идет речь, были представители не только, скажем так, иранского элемента, но были также, Ричард Форд предполагает, что были и могут быть, например, и потомки чеченцев, черкесов. Предки. Предки, да. Но основной элемент, да, доминирующий элемент, как отмечает Ричард Вольц, это все-таки иранский элемент. Yeah, so I assume that at any given time, in any particular century, for any particular battle, the Alan army included fighters who were not Alans. И он предполагает то, что в какой-то, например, конкретный период времени, к какой-то конкретной битве, аланское войско включало в себя представителей не аланских, скажем так, племен. There are no ethnically pure societies in the world. People always mix. Люди всегда смешиваются, и нет какого-то чистого общества, не бывает в природе. А тогда вот вопрос тогда возникает следующий. А почему сейчас так эта проблема стала актуальна? Почему сейчас идет такая активная борьба за это аланское историческое наследство? Why is the issue so important nowadays, for example, across the Caucasus,
Why is it so? It's a legacy of the collapse of the Soviet Union, because Soviet ideology, beginning in the 1920s, divided people according to constructed nations that were based on language. В общем, это ну, связано с распадом Советского Союза, и это, в общем, во времена Советского Союза искусственно заставляли нации, народы жить вместе, и, видимо, это идет от этого. Yeah, this was an artificial separation, which did not correspond to historical reality. Это было искусственное разделение, которое не имеет ничего общего с исторической реальностью. When the Soviet Union collapsed in 1991, когда Советский Союз распался в 1991 году, people inherited the political ideologies of the Soviet period, which included nationalism. Люди унаследовали идеологию Советского Союза, которая включала также национализм. So building national identity became a method for politicians to create support bases for themselves. И вот, соответственно, создать вот этот национализм and the last part. To create support bases for that became a tool, a method for politicians in the post-Soviet states to build support bases for themselves. Ну, то есть, вот этот национализм, он создавал какую-то основу, которая поддерживала и поддерживалась. То есть он считает, что аванство это некая идеология может стать, которая объединит территорию. So you think that Alan Alan issue could become an ideology вместо советской, да, как бы. In place of the Soviet ideology. Как это объединяет? Если это разные племена или разные народы, 2000 лет существовало, как он говорит. The problem is that people are now living in states that are based on national identities that were created in the Soviet period. It's not going to be easy to undo that. Проблема заключается в том, что сейчас народы живут and the last part. Well, the people are living in a nation-based realities that were constructed during the Soviet period. It's not going to be easy to undo that. Люди живут в сконструированном еще в советские времена реальности, в сконструированной реальности, и очень непросто будет все это как бы сломать. Especially when today's politicians see personal advantages in maintaining divisions between people. Особенно когда современные политики они склонны поддерживать вот это разделение народа и как-то этому способствовать. То есть им это выгодно получается в политическом смысле, да, Пол? Разделяй властвуй. Римский принцип. Divide et impera. Yes, exactly. Divide and rule. Хотелось бы сразу тогда все-таки вопрос этот уточнить. Кого считают они потомками Алан на Кавказе? Вот такими прямыми. Это же вопрос тоже у нас же постоянно. Западный народ. Ну, западная наука. Западные ученые, да. Кого западная наука считает прямыми потомками на Кавказе Алан? Потому что ты же знаешь, какая дискуссия идет вокруг этого. Western science think that... think to be Alan descendants. The Ossetians. Ossetian. Да? А почему другие народы? Ну уже хватит. Я не могу понять, вот понимаешь, вот они знают вообще, что за война сейчас идет за это аланское наследство вообще здесь. Вот вообще они в курсе? Западная наука в курсе об этом? Does the Western science realize what kind of information were is held here in the Caucasus political to an extent. People who study the Caucasus today in the West are mostly political scientists, so they're not studying the culture, they're studying the politics.
Ну, в основном сейчас те ученые, которые изучают, они все-таки изучают больше в политическом смысле. Они не изучают культуру как таковую, культуру народов, а именно вот в политическом аспекте. То есть они используют, получается, эти исторические какие-то вещи для того, чтобы столкнуть народы между собой. Например, остины и ингушей, да? То есть у нас война идет для таланства. They use these political issues to make two peoples confront each other, to make them battle, right? Well, political scientists tend to assume that people with different identities are going to have conflict. Люди, вот эти ученые, западные ученые считают, что два народа, которые имеют разное, скажем так, разное происхождение, так или иначе будут конфликтовать друг с другом. But if we take a historical perspective, it's very clear to see that if the Alans were controlling a large territory in the medieval period, that they could only do this through cooperation with the different peoples who were living in that territory. Но в исторической перспективе, если мы посмотрим на государство Алания, то Аланы могли быть, находиться в союзе и при этом быть успешными с другими племенами. Я понял. А вот как вот он считает, сейчас будет праздновать тысячи уже столетие, да, крещения Осетии, там, плюс у нас ислам сколько-то сотен лет уже существует на территории. И под всем вот этим вот культурным слоем, христианским, исламским, вот что-то вот этого иранского коренного здесь осталось, как они считают? There will be a Christian anniversary of the Alan state. What do you think about this? And if we speak about Alanian Christianity, maybe there is nothing Iranian left. For example, there are so many elements. For example, Christian and Muslim element, and maybe there is nothing Iranian left because of due to that. I think that Alan Christianity is a big question. I think we don't know very much about Alan Christianity. Он думает, что на самом деле это большой вопрос, и мы многого не знаем о крещении Алан. My personal opinion is that the presence of Christianity among the Alans in the medieval period was mainly political due to alliance between the Alan elites and the Byzantine government. Его личное мнение это то, что вот это крещение Алан это больше такое политическое действие, чтобы склонить на свою сторону и Византию в том числе и другие народы. There's very little evidence of the penetration of Christian ideas or theology into the Alan society in general. Не так уж мало свидетельств проникновения вот этого христианской идеологии в аланское общество. For example, why are there no Bibles in the Alan language? Например, почему нету Библии на аланском языке? Why is there no liturgy in the Alan language? Почему нету литургии на? Why is there no catechism in the Alan language? И остальные также вопросы. We don't have evidence that the priests were teaching Christianity in the Alan language. У нас также нет свидетельства, обучали ли священники христианство. And then, if they didn't, how would the Alans know about Christianity if they don't understand Greek or Georgian? А если они не обучали, соответственно, не знали ни греческого, ни грузинского, как все-таки это функционировало в аланском обществе? I think what happened was that Christianity provided a symbolic framework within which Alan traditions could continue to develop, so they acquired some kind of Christian connections. But the underlying
essence of these traditions, I believe, was still Iranian. В общем, христианство привнесло какую-то символическую рамку, да, но не получило такого должного развития, а суть, сущность общества аланского, она все-таки имела иранскую природу. То есть здесь получается, ну вот я к чему этот вопрос-то подвожу, мы в прошлый раз об этом уже беседовали, про традиционную религию, которая, да, осталась параллельно, да, существует с христианством, со всем, обряды определенные, там, ритуалы и все остальное. То есть, если бы на самом деле, как бы 1100 лет уже было бы христианство, ничего бы этого здесь и даже следов бы не осталось. Ну, правильно ли я это понимаю? Speaking about traditional religion of ascents, if, for example, 100 years of Christianity took place in the past and was quite influential, then we couldn't talk, for example, now about traditional religion of ascents. So what do you think? What? Еще вот еще вопрос, да, вот у нас же нардский эпос, многих персонажей пытаются переделать на христианских святых. Вот там Вастер, это святой Георгий, Васил, а это там пророк Илья, там и прочее. А что вот он думает? Или это and, просто искусственные подмены? For example, in Nard sagas, some heroes, for example, Vasterji, they claim that, for example, Christian representatives claim that they are, for example, Saint George or Saint Saint Elia, if we speak about Wasila. And what do you think about this? Yeah. The Christian saints were assimilated to the pre-existing Alan deities, which in all cases that we are aware of, are identifiable as Iranian deities. So this is something we see all over the world with all religions, whether it's Christianity or Islam or Buddhism. We see that these major religions are able to spread because they bring in the traditions that people already have. They don't eliminate them. But, yeah. В общем, это мы можем видеть и в других культурах. Да, действительно, здесь, скажем так, притягивается за уши. На самом деле, конечно, это разные божества. Но это мы можем наблюдать и в других культурах, когда то же самое происходит. А вот дальше тогда следующий вопрос. У Демизели следователь такой есть, которого работы, наверное, читали. Да? Вот он параллели проводил между персонажами нардского эпоса и вот саг скандинавских. И вот между культурами вот этой скандинавской и вот этой аландской, вот как он к этому относится? Я вообще считал, ну, пишешь, да? Что вот эти вот боги пантеонов, так называемого скандинавского, Тор, там Один и все это, они выходцы были с Причерноморья откуда-то вот, с этих степей. Как он к этому относится? Okay, you surely know about Demizil and about his works and about the issue that he compared, for example, Scandinavian sagas with Nard sagas. Yes. And, for example, heroes in that sagas. What do you think about the similarity between them? It's not surprising when you understand the method of comparative mythology, which assumes that they have a common ancestor. You would expect them to have similarities. В этом нет ничего удивительного, когда мы сравниваем и можем предположить, что они имели какого-то общего предка, то есть от которого они произошли вот в этих эпосах. Mm-hmm. Казалось бы, разных. Mm-hmm. То есть получается, эта связь на самом деле существует. This link is really exist. Does this link really exist? I think Dumézil and scholars like him have shown beyond any doubt that they have proven what we already assume through comparative mythology. We assume that there are going to be similarities, and the work of comparative mythologists like Dumézil proves this. Он говорит, что сравнительные мифологи типа Дюмезиля, они как раз-таки доказали это, и сейчас мы, уже современные ученые, это можем допустить. А еще вот такой вопрос у меня возникает. Миф по поводу короля Артура, да?
известный миф. И вот сейчас в научной среде существует такая теория, что просто этот король Артур был представитель сарматской знати. И вот эти все его войны, это тоже были войны сарматы. Как он к этому вообще относится? Насколько это серьезно? Myth of King, теория. Myth of King Arthur. Nowadays, some scientists think that he was Sarmatian. What do you think about this? Is it true or not? Yes, there are different opinions. I think we, well, of course, we know that the Alans were present in Britain from the first century. And again, we assume that when Alans and Britons are living side by side, they're going to influence each other. The question is to look for where this influence is found. Ага. В общем, мы знаем, что в первом веке нашей эры Аланы также тесно контактировали с британцами, потому что жили сарматы, они жили на британских островах и, соответственно, Андрианова, имело место влияние. Вопрос только заключается в том, где мы встречаем это влияние. The specific case of Arthur as a person, I believe, is a question that remains unresolved. But in a general sense, we assume there are Alan influences in the development of British culture. В общем, в основном, конечно же, было аланское влияние, которое, скажем так, после которого, ну, аланское влияние, оно имело место в британской культуре. Что касается каких-то особых характеристик Артура как человека, это пока остается неясным. Ну понятно, да. То есть это просто миф больше получается, да? Тут вопросы прислали мне, там, скажите все. Вот интересно ваше мнение, как вы относите остинский язык, то есть какой-то ветви иранской группы. Если на сегодняшний день в современном Иране народы, разговаривающие на этом языке, вот, по поводу остинского языка, да. Ну, или разновидности. Какая классификация остинского языка как части северо-восточных иранских, как несомненно, единственная возможность тех пор? Ну, вот вопрос про язык. What is your classification of the Iranian language and speaking about modern-day Iran? For example, is there any language that is similar to Ossetian language? And which one is it? Ossetian belongs to the northeastern branch of Iranian languages. Осетинский язык принадлежит к северо-восточной ветви иранских языков. Persian and Kurdish belong to the southwestern branch. Персидский и курдский принадлежат к юго-западной ветви. So we would expect to see more differences between Persian and Ossetian than among some other languages in the family. Differences. Yes, because they're the furthest part away, southwest and northeast. Мы, соответственно, видим, что существует различие между ними, потому что они все-таки находятся далеко, несмотря на то, что... А на сегодняшний день носители подобного языка есть в Иране? Кто будет разговаривать там? Nowadays, is there a people who can speak Ossetian or Ossetian language? Похоже, ну, в смысле, да. Just a language that is similar... that is spoken in modern-day Iran. There are many languages that are spoken in Iran today. В Иране есть очень много языков сейчас. Yeah. Some of them are Iranian and some of them are not Iranian. Некоторые из них это иранские, некоторые не иранские. Yeah. More than a quarter of the population speaks Turkic languages, for example. Есть также население, которое говорит на тюркских языках. But among the Iranian languages, apart from Persian and Kurdish, но среди иранских языков, если не брать персидский и курдский, Талыш, Талышский, Гилаки, Гилаки, Мазандарани, Балучи, and among these, it seems that Мазандарани may have some interesting connections with Ossetian. И кажется, что вот среди вот этих языков, перечисленных Ричардом Фольсом, мазандарани, или, может быть, мазандаранский, он имеет очень интересные сходства. Да? Да, сходства. It's a language that has not been adequately studied. Этот язык, который должным образом не изучался. But there are some indications it may be closer to the northeastern group.
Но некоторые вещи указывают как раз-таки на северо-восточную группу. There are some similarities between Mazandarani and Ossetian that they do not share with Persian. Есть кое-какие сходства между осетинским и мазандаранским, которые не отражены в персидском. А вот еще вопрос задают. А изучал ли он на севере Ирана, там какая-то ЕЗ, есть такая провинция, не знаю, в Иране? И говорит, там есть культуры, которые до зороастрийские еще, общины какие-то в ЕЗ. Он что-нибудь, ну, ты изучал этот вопрос? До зороастрийских даже эти культуры в Иране. Have you ever studied the northern province in Iran that is called ЕЗ? What do you know about it? Yazid как-то написал. They said, does he mean the Yazidis in Kurdistan? Имеете в виду в Курдистане? Yazidi in Kurdistan. Yazidi in Kurdistan. Yes, I've written several articles on the Yazidis. Yes. Он написал несколько статей по езидам. And yes, I believe they were. I see them. Not as necessarily pre-Zoroastrian, but I see them as parallel, a rival Iranian religion to Zoroastrianism. Uh-huh. A different interpretation of the ancient Iranian. Я не рассматриваю их как дозороастрийскую культуру, но как rival, a rival tradition. Как противоборствующая какая-то традиция. Я понял, да. А на кого, по мнению Ричарда, более похожи осетины? На потомков кочевого или оседлого народа? Вот из этих племен, из этих. Спрашивают. What do you think of Ossetian people? They more like the descendants of the nomadic people or of the Sedentary people. Well, the Ossetians have been largely sedentary for the last 600 or 700 years. В последние 6 или 7 100 лет они все-таки как оседлый народ. То есть мы все-таки как оседлый народ считаемся. А еще вот можно вопрос тогда по поводу вот религии. Вот можешь у него спросить, насколько вот важны сейчас эти вот, например, ислам для Ирана, а для христианства для Осетии, как бы вот для будущего, да? Или там можно опору найти в каких-то более древних вещах? Speaking about religions, how сейчас же в неком кризисе общества находится, что вот в Иране в кризисе общества, что у нас в кризисе общества. Где мы должны опору найти? And now we face, for example, a crisis of some. Вот какая роль ислама там? Здесь какая роль? What is the role of Islam for the Iran, and for example the role of Christianity for Ossetia? What do you think about that? Well, that it depends whether you're talking about the political role or the social role, because it's two different situations. Зависит от того, какую роль вы имеете в виду, политическую или социальную. Это разные виды роли. Ну и такую пусть скажет, как он считает. И политическую, и социальную. Either political or social. Obviously, the current government in Iran depends on Islamic ideology as its justification. В настоящее время, и это очевидно, что правительство Ирана, она зависит от ислама. For the government of Iran, Iranians should be Muslims first and Iranians second. Для правительства Ирана иранцы должны быть сперва мусульманами и только потом иранцами. But in the population, it is quite clear that for the majority of Iranians, they feel Iranian first and Muslim second. А что касается населения, они чувствуют себя в первую очередь иранцами и только потом мусульманами. Mm-hmm. Хорошая новость. Ну это да, это во всей такая же ситуация, да, по всей видимости. What do you think? The situation is the same in Syria. Может, мало изучал. I haven't really been here long enough to judge. А на самом деле я здесь не так долго, чтобы... А что такое тогда хорошо, вот иранец? Он говорит, они чувствуют себя иранцами. А что такое они в это понятие вкладывают? Иранец. Вот я иранец. How do you understand, or how, for example, Iranian people understand the term Iranian? What is to be Iranian?
Yes, well, I spent almost 2 hours talking about that this morning at the institute. На самом деле, в научно-исследовательском институте я потратил 2 часа как раз таки вот на эту тему мы беседовали. Difficult to summarize. Let me just say that it can have different meanings, and we should be clear about which meaning we're referring to. Ну, в общем, тут есть разные значения, и нам нужно понять, какое значение мы имеем в виду, и очень сложно дать какую-то общую характеристику этому всему. Я понял, хорошо. Как бы нет прямого ответа. Тогда вот вопрос, мы в прошлый раз, помнишь, обсуждали, что вот он говорил Иран, да, и вот то, что мы себя Ирон называем, что это одинаковое слово и одинаковое значение. What do you think about the terms Iran? Они богаче и продуктивнее, чем монокультурные. But because of the history of events in the Caucasus after, well, you know, during the fall of the Soviet Union, from 1989 onwards. Но со времени распада Советского Союза с 1991 года. It's not difficult to understand why South Ossetians refused to live in Georgia. Несложно понять, почему Южные Осетины не хотят жить в Грузии. In my opinion, this is the result of inappropriate nationalist actions on the behalf of the Georgian government in 1990 to 1992. По его мнению, это различные националистические проекты, различные националистические действия, которые были предприняты грузинским правительством, парламентом страны. The other issue, though, is that multiculturalism means that you preserve cultures, you don't destroy them. Другая идея, которая лежит в основе мультикультурализма, это то, что вы пытаетесь сохранить вот эти культуры, а не уничтожать их. And for cultures with small populations, there is always the danger of assimilation. И культуры, которые имеют небольшое население, есть опасность ассимиляции. So I look to South Ossetia as a place where it may be possible to preserve Ossetian language and culture. Я рассматриваю Южную Осетию как место, где осетинский язык и культура могут быть сохранены. Against these kind of assimilating tendencies. Против тенденции ассимиляции. Ну, что это хорошо или плохо? Is it good or bad from your point of view? It's good if the culture and language are preserved. I don't want to see the Ossetian language disappear. I'm very happy when I hear people speaking Ossetian. Ну, он говорит то, что ему он очень приятно, когда он слышит осетинскую речь, и для него будет хорошо, если осетинский язык и культура все-таки будут сохранены. А как вот он считает, а возможно ли более широкое мировое признание вот, государства Алании? Что для этого нужно сделать? There, вот, спрашивали наши товарищи из Южной Осетии. Is there a possibility of wider political recognition of the state of Алания? Ну, по крайней мере, крупные государства, там, я не знаю, for example, some, признали major, large countries. И какие, может, шаги для этого надо сделать? To recognize, or maybe what steps shall be taken to... achieve that. It's going to be difficult until Georgia itself recognizes South Ossetia because Georgia is a Western ally. And на самом деле это сложно, потому что Грузия все еще признает Осетию с частью себя, а мы знаем, что Грузия это сторонник и союзник западных стран. Georgia would have great advantages by recognizing South Ossetia because then it could deal with this neighboring country in a normal way, and it could even have economic and other kinds of influence, which now it absolutely doesn't have. Ну, на самом деле, извлекает Грузия из этого пользу, потому что... Could you please repeat your... I'm saying that it would be an advantage to Georgia to recognize South Ossetia. Это будет преимуществом для Грузии признать Южную Осетию. Because then they could have relations as normal countries.
as neighbors should have. Потому что в таком случае они могут иметь отношения как нормальные страны, как mm-hmm. собственно и соседи. It would benefit the economy and the political stability of the whole region. Но только за скрипт. Это будет также полезно для экономики и для стабильности в регионе. And if Georgia accepts a South Ossetian statehood, then of course the entire world will accept it. И, конечно, если Грузия признает государство Осетию, Аланию, тогда и весь остальной мир тоже может признать. What I think that the Georgian government needs to accept is that because of past events, South Ossetians will never accept to be second-class citizens in a Georgian state. И вот еще почему должна Грузия признать Южную Осетию, потому что мы знаем, что Осетия не захочет иметь роль в составе Грузии как население второго класса. Once Georgia has a government that accepts that the dream of Хамсапурдия and Саакашвили is an impossible dream, then things can move forward. Когда у Грузии будет правительство, которое будет считать, что мечты Хамсапурдии и Саакашвили — это невозможные мечты, тогда могут иметь место какие-то подвижки. А как он считает, вот какие можно шаги сделать в этом направлении? Вот как убедить Грузию или What steps should be taken to achieve this? Или что должно случиться в Грузии? Грузия проиграла в 2008 году войну фактически. What should be done to persuade, for example, Georgia to do the things you mentioned? It needs to become an international discussion that Georgian government realizes that. That the world is hearing the other side of the story. Ну, Until now, only the Georgian story has been heard in the world. В общем, сейчас только грузинская версия везде транслируется на Западе. Нужно, чтобы была также иная точка зрения. А Ричард поможет нам эту информационную брешь пробить? I'm trying my best. И он будет делать все, что от него зависит. Скажи, в орден во славу Осетии дадим буду. You'll be rewarded by Orden. Ну, просто ты объясни ему, почему Осетия, я не знаю, до конца же понимает. За 100 лет, скажи, 3 раза была попытка геноцида народа. То есть, 20-е годы, генерал Джухеля, там эти вся история была в начале 90-х, потом в 2008 году. То есть, они постоянно пытаются истребить как народ. И мне кажется, Осетины заслужили право на существование как бы, да, в формате своего собственного государства. There were 3 attempts for the last 100 years by Georgian to genocide Osetians. Yes, I know that. Да, он знает это. А почему отставку все-таки вот, да, в этой политических историях? Вот если бы, например, Южную Осетию признали, как-то можно было бы с Южной Осетией, например, с Арменией более ставку делать на Кавказе, не на Грузию. Почему на Грузию делать ставку? Кто? Западные да. страны? Почему в своей политике делают ставку, например, на Грузию, а не, например, Армению, Южную Осетию, там, на кого-то? Почему на Грузию? Why Western cultures support Georgia? Not Armenia or maybe Osetia, but Georgia. Because Georgia... From the time of the fall of the Soviet Union, agreed to be a Western ally. Потому что со времени распада Советского Союза Грузия согласилась быть сторонником западных стран. Так. А если, например, Южная Осетия согласится быть тоже сторонником, тогда тоже признают? And if, for example, South Ossetia agrees to be Western countries' allies, then what happens? Well, again, Georgia has much more strategic interest than South Ossetia. У Грузии есть, опять же, много стратегических интересов в Южной Осетии. The international community is not going to choose South Ossetia and then lose Georgia. Международное сообщество не собирается выбрать Осетию, да, вместо и затем охладить отношения с Грузией. Mm-hmm. Ну как вот он считает, перспективы государства Алании есть? Does the state of Alania has any perspectives? You mean for the future? Yeah, for the future. I hope so, but it depends on the government and the society there. Я на это надеюсь, но это зависит от правительства и от общества там. От общества зависит.
А что должно общество делать? What, should сейчас просто там большая дискуссия идет. То есть what, надо типа на общество по там, израильскому образцу там. Ossetia needs to reach out to the world. Ossetians need to travel and learn what's going on in the world and bring their ideas back to Ossetia so that they can put new ideas into practice. So young people studying at university and then come back and change the society. Ossетины должны больше путешествовать, молодые ассетины должны обучаться в других университетах и затем, возвращаясь, привносить все то хорошее, что... А ты скажи, что они не возвращаются. Они уезжают, но не возвращаются. Проблема такая, что... For example, speaking about younger generation, they... they leave the South Ossetia, but they don't come back. There needs to be reason for them to come back. There need to be opportunities. Для них должна создаваться, наверное, какие-то возможности и причина для них, чтобы все-таки вернуться. There needs to be foreign investment, and so far the South Ossetian government is not making foreign investment easy. Нужно какое-то иностранное инвестирование и что касается случая с Южной Осетией, это не так уж легко. It will also help if more people can visit South Ossetia. Right now it's very difficult to get permission to visit South Ossetia. Также поможет, если больше людей будут посещать Южную Осетию, а сейчас не так уж просто посетить. Ну да, там блокада находится в экономической, еще скажу, в экономической блокаде. If there were a visa-free regime, many, many people would come to South Ossetia. Если бы была такая виза, то много людей бы поехали. And they would go home with very different impressions than what they read in the media. И они бы уже покидали Осетию с совершенно другим мнением, не то, которое они получают. То есть он считает, что при упрощении, например, визового режима, да, то есть при каких-то возможных туристических там, да, там, не знаю, возможностях республики, это пошло бы на пользу государству Алании. Открытость. You mean to simplify, for example, visa regime or something like that. То есть она интересна, получается, западным, не знаю, жителям, туристам? Do you think South Ossetia, do you think Western cultures or Western countries are interested in South Ossetia? What do you think? Well, people would be. People, and certainly businesses would be. Businesses would be interested in investing if they thought they could. Если бы была такая возможность, то он думает, что бизнес, да. А Ричард не переживает, что там сейчас грузинское правительство возмущаться будет таким его заявлением, and, что он идет против официальной линии. After your statements of this kind, yeah, don't you worry that the Georgian government would feel regret or maybe objective about your words? Or maybe disagree with it. Of course, but that's how I see it. That's my opinion. Ну, это мое мнение. А на Западе много ученых, которые разделяют его позицию, или это у него такая уникальная? По поводу государства Алании, имеется в виду. Do many scientists in the West share your opinion? No, very few. Очень мало. Очень мало. A few, but very few. Несколько, но все-таки недостаточно. Because our media only portrays one side of the story. Потому что наши средства массовой информации, они изображают только одну сторону медали, скажем так. The media tells us that countries like South Ossetia, Abkhazia, Nagorno-Karabakh, Transnistria, that these are all just part of a Russian attempt to increase its own territory. В средствах массовой информации говорится, что такие страны, как Абхазия, Осетия, Приднестровье и так далее, это все, скажем так, попытки России захватить больше территории. But if this is what the Western countries are afraid of, in my opinion, the best way to prevent these countries being integrated into Russia is to recognize their independence. На мой взгляд, чтобы эти страны не были подвержены, скажем так, влиянию в России, надо, наоборот, признать их. Угу. Еще тогда скажи, вот уже завершать будем, уже больше часа мы общаемся.
Он путешествовал по Кавказу, там, наверное, общался с представителями других народов. Вот, может, свои впечатления. Там, в Дагестане, в Чечне, там, разные. Дагестан, в Чечне. Вот его впечатления, да, вот он может сравнить с нами, там, между собой. What is your opinion about? Что у нас общего, что у нас about the Caucasus as a whole and in comparison with different people, for example, Assyrians, Chechens, Dagestanians. Взгляд со стороны, скажи, интересно. Is a view from the side. Да. I think the Caucasus is one of the world's most fascinating regions. Но это один из самых захватывающих регионов. It is far too complex for me to understand. Для меня это сложно, чтобы понять, да. То есть... mm-hmm. So I'm going to just restrict my focus to Ossetia. Я ограничусь именно фокусом на Осетию. I'll leave the understanding of the rest of the region to others. Оставлю понимание всего вот этого региона или остального региона Кавказа в целом уже другим людям. Слушай, тут по-английски написали вопросы, я просто вот не знаю. Вот по-английски написал. In English, 2 centuries. Switzerland was the poorest country in Europe. Alanya has a unique historical chance. Просто эфир идет, там вопрос по английски. To create a great country. Переведи. Что он говорит? Well, он говорит, что 200 лет назад Свиц очень бедный был. Да, да, да. Это значит, что это возможно, что Осетия, Алания бывает. Уважаемый Чермен, я тебе могу ответить на этот вопрос. Для того, чтобы Осетия превратилась в Швейцарию, евреи должны со Швейцарии все деньги перевести в Осетию. Если есть возможность это сделать, конечно, мы тоже. Another good example is Iceland. In 100 years ago, Iceland was a very, very poor country. Другой хороший пример – это Исландия. 100 years ago, they were exactly living in the Middle Ages. 100 лет назад они жили как будто в средних веках. If you go there now, they are one of the most modern countries in the world. А если сейчас вы посетите ее, это одна из современных стран мира. In less than 100 years, it's a very short. Рецепт какой? Да, это всего лишь 100 лет. Это очень короткий период времени. А что они сделали? What is their recipe? How can they achieve? How they achieve this? Алания и Исландия – это слово остинское. Иш есть, Алания – дин. Давай пусть ответит. In my opinion, you should send a mission of Ossetians to study Iceland. Uh-huh. You should send a mission to study Kurdistan, and in this way you can learn how other countries, small countries, have managed to preserve their language and culture and to become developed. В общем, по его мнению, нужно отправлять миссии как в Исландию, так и в Курдистан, где будут люди изучать. Опыт. Их успех, опыт, да, и потом уже применять. Ну хорошо, в Исландии какое количество жителей? What is the population of Iceland? Yes, Iceland is 320,000. So it's much less than, it is half the population of Ossetia, and yet they have preserved their language and their culture, and they've become a very rich country. Да, ну в общем, небольшое... Сколько он сказал там? 3000? Нет, может быть 300, наверное. No, this 320,000. 320,000. 300,000. 300,000. 300,000. 300,000. Ну, у нас в государстве Алании 50 всего. Yeah, so they only use Icelandic in Iceland. Everybody can speak English because they learned it in school, but the main language is Icelandic. Their cultural production is in Icelandic, and now in international film festivals, you can see Icelandic films with English subtitles. So, you know, if you make some Ossetian films in Ossetian with Russian subtitles, English subtitles, whatever, but let your cultural production be Ossetian, let your writers write in Ossetian. And then you will follow Iceland's example, and I think your culture will thrive. В общем, в Исландии.
у них есть исландский язык, да, который они поддерживают, и о фильмах, фильмы они производят также на своем языке. Они, конечно, знают английский и учат его в школе, но предпочтение отдается исландскому. И то же самое нужно сделать... Это буква у них в алфавите и в иронском алфавите. В исландском и иронском алфавите Давай, скажи, заканчивать, да, уже завершать будем. Вот. Now we get to the end. Вот что бы он хотел сказать в завершение, пожелать what can you нашему say народу, in conclusion? Да. Maybe some wishes that you want to make for other people. I wish for the Ossetian language and culture to survive, to thrive, and to continue for the future generations. Я желаю, чтобы осетинский язык и культура выжили и чтобы стали достоянием будущих поколений. And I wish for the cultural production of the Ossetians to be spread all over the world. И чтобы культура распространилась по всему миру. Спасибо большое на этом добром пожелании. Сторбузник. Стоп, машина. Жарко уже спотели, да? Жарко. Получается, да? Кофе сейчас позвоню. Нет, я решил, это кусочек. Дорогие друзья, сегодня мы отвезешь? Давай. Куда идти? Надо, он в Империале. Ученый, который приехал. Тебя хотел, да? Я. Империал, где у нас? Да давай я. Я отвезу. Проспект. А, на проспект, все, я поняла. Так, Алан, выключи, пожалуйста. Соберешь, ладно? Да, все, соберу, идите. Давай. А ссылку можешь потом прислать? Конечно, да, сейчас да. Я это все выложу. Global System Алани. Сейчас она разворачивается. Штаб Кавказ, который с 18 года. Mm-hmm.